Так, Шаббат Шоу, Собор, шабат Шоу возлюбленная. Благо славить Господа, да? Сейчас жертвы мы приносим. Какие жертвы? Мы животных не приносим, но мы приносим. Даку приносим, да? Жертвы у своих, хвалу, да? Это все жертва, потому что, вот знаете, от всего сердца славить, не себя славить, а Бога, это тоже надо. И Бог это видит, когда ты славишь себя или когда ты славишь Бога, это тоже жертва. И к этому надо приходить очень ответственно. Потому что левиты в мешкане, когда его построили, да, с Киньем, всегда шли впереди, а потом все, весь остальной народ. Они пробивали дорогу, путь, в светлое будущее. Хорошо, вот и мы пытаемся. Бог дал этот седьмой день, это шикарная четвертая заповедь, чтобы

Владыка Вселенной, избравшая нас из среды народа, и даровавший нам свою тору, Господь, дающий Тору. Аллилуйя! Спасибо, Отец! Мы благодарны, что... Да. что у нас есть эта возможность вместе с Твоим народом, народом Израиля, вникать в Твое Слово. И, конечно же, исполнять. Знаете, в иудаизме есть такое понятие, если там говорится учить, ну учиться чему-то, ну, Тора это учение о свете, то есть учение о ком, о Боге. Тора, учение, ара это свет. То есть учение. Если в иудаизме говорят учение, то автоматически там подразумевается и исполнение, то, что ты слушаешь. Там одно связано очень тесно, учение очень связано с исполнением. Евреи это хорошо понимают. Если евреям говорят, тут надо делать так-то и так-то, если ему сказали 10 речений, то это не просто ты услышал эти речения на горе Синай, но они сразу понимают, мы услышим и исполним. Или сначала исполним и поймем. То есть в иудаизме это понятно, им это объяснять не надо. Но нам надо из других народов. Что если мы говорим учение, если мы говорим Тору, если мы ее учим, то это автоматически, я должен то, что я услышал, пойти исполнить. Я, Бог меня обязательно проверит, он меня проверяет. Но я тут вам говорю, говорю, а потом выхожу и Бог начинает меня местами испытывать. Оно приятно, но не очень. Но я понимаю, что это нужно для меня и для вас, и для всех, и для общины, и для страны, и для всех. Хорошо. Пишем, да, мы продолжаем книгу Шмот, это книга Исход. Шмот, Исход, я буду переводить сразу. Если буду забывать, Богдан будет переводить. Я могу так увлечься, говорить какие-то еврейские слова и забыть, забывать переводить. Хорошо, книга Шмот, это книга Исход, мы продолжаем читать. 18 глава, 1 стих. По 20-26 есть, да? Вы записали, хорошо? Что? Что мы видим? Мы понимаем, что та неделя был недельная глава отпустить Башалах, да, отпустить кого откуда и куда. То есть, что я тут увидел? Что? Если мы вырываемся из рук противника, дьявола, как хотите, фараона и так далее, естественно, я уже говорил о том, что, бати, куда Бог нас ведет? В пустыню. Только в пустыню. И вы знаете, что интересно тут записал, это а, называется глава Иафор. Господи, Итро. Итро. Кто такой Итро? Мы помним в книге Берешит, это книга Бытие, там где после Хитуры, которую, ну это та же Ага, чтобы мы понимали, когда Авраам после смерти Сары взял опять Хитуру, она опять вернулась. Это она чуть ли там была не дочь фараона или особо приближенный к императору. Она была египтяночка, но она была не из простых смертных. И там рождается у него шесть детей, и один из них медян. Вот медян – это происхождение потомки Итро. Это тот тесть Маше, нашего Маше Рабейну Моисея, который взял у него жены одну из дочерей. Понятно. То есть это и трое, это не просто какой-то человек, ниоткуда взявшийся. Это Авраам свое время, он посеял семя и отослал их на восток. Мы все это помним, должны помнить. Это бы решить, не помню, какая глава бытия. Ну не помню, но это есть. Это поищите, найдете. Поэтому он не просто так с луны свалился. Это Теофор, это было то семя Авраамова, которое Авраам отослал с подарками этих деточек. Какие подарки? Подарки это знание о едином Боге. Эдхат, один Бог который сотворил небо и землю. Потому что в то время народы поклонялись, очень много идол, идолопоклонством занимались, и башков было очень-очень много всяких разных. Их было предостаточно. Но и он как Авраам в свое время, он, он, тоже потом искал этого Бога и хотел знать этого единого Бога, который он слышал от своих праотцов, да, от Медиана, вот этого, который родился у Авраама и Хитуры. И он нашел, он понял. Ну такая была встреча судьбоносная, когда Маше убегает из Египта, Мы это все помним. Хорошо, это предисловие. Дальше. Что мы видим? Мы видим, что услышал Итро, вот тесть Маше, Моисей он услышал, что Бог сделал для Израиля. Вот интересно, он услышал, он не был, он не видел эти 10 казней, да? Он просто услышал от тестя много свидетелей, облако свидетелей, конечно, было, и он поверил. И он поверил. И он пришел туда с женой Моисея, и с двумя с детьми, Гершон и Илиезер. Гершон да? это Гер, это я был чужестранец, в чужой стране пришелец, а Илиезер переводится как Бог освободил меня от меча фараона. Ну там еще есть другие переводы. В общем так. И что мы видим? И мы видим, что итро это и как бы все равно это иноплеменник. Он вырос э, в, среди других народов, он для нас как прообраз иноплеменника. И вот тому, кто из и нас, иноплеменников, открывается Бог, когда мы встаем на путь Авраама Искака Якова, Бог также сам нас заповедает, и так же само нас, иноплеменников, ведет куда? как и Израиль, куда? Как и Иешуа, куда? Эй, пустелю. Понимаете? Он всех ведет одинаково, неважно, еврей ты или ели. Абсолютно неважно. И он так же само, и Тро приходит в пустелю. Так же само. И он Приходит к Моисею, Моисей все ему рассказывает, то, что сделал э, Бог для них, как э, тростниковое море расступилось, как они прошли, как по асфальту, а потом по этому же асфальту колесница фараона, там колеса подбодали, и вода их накрыла. Все это такие чудеса Господни, Бог и временами вмешивается, да, в такое делает сверхъестественные какие-то моменты. И мы всегда просим этого сверхъестественного, чтобы Бог показал свою руку явно, чтобы мы вот плотскими глазами увидели его, да? Но Бог он так сокрыт. Сокрыт. Но узнаете, тот, кто хочет, тот видит. Только не плотскими глазами хорошо, он все и, и тро, он говорит, вау, вот наконец-то я нашел то, что я искал, я нашел этого единственного Бога, который сотворил небо и землю, я долго переб... ну, я много искал, я был в поиске, и там, и там, много всего, я живу, богов, мы ну, просто, если бы мы, ну, если бы мы жили в то время, мы бы, конечно, хорошо понимали, осознавали. И Тро нашел, он говорит, вот он, единый Бог, который сотворил небо и землю. И что он делает? И он приносит жертву всесожжения. Что это? То есть он посвящает свою жизнь Богу Авраама, Исхака и Якова и стает частью народа Израиля. Понимаете? Он приносит жертву всесожжения. Ему он проходит Юр и стает частью народа Израиля. Но ну, это мы должны четко осознавать и понимать. И дальше что мы видим? И здесь дальше мы видим, как Маше сидит и начинает судить людей. Но эта, тут синхронность в Торе, она не всегда, она не всегда присутствует. Или она не всегда соблюдается синхрон. Это уже 120 дней, это уже он сидит, судит. По того, как Моисей пришел с горы, принес скрижали, получили уже 10 лечений. То есть 10 этих речений сокрыто 613 заповедей. И он сел и судить стал народ. И что мы тут видим? Что такое суд? То есть, в начале мир держится, чтобы мы понимали на суде. Суд, он обязательно нужен. Там, где нету суда, где зло не наказывается, придет хаос, придет коррупция, придет нищета и придет все самое худое. Мы должны понимать, что мир держится на суде. Это очень на гуре. Гура это на иврите, на нашем это суд. И вот Маше судит. Но Бог потом к суду, естественно, Он добавляет милость. И милость и суд идут рука об руку. И если только милость у тебя, то это и благодать, то это без суда, то это дешевая благодать. Дешевле не бывает, она никому не надо. Такая дешевая благодать. Суда обязательно судом должна быть. И если есть суд здесь внизу, Тогда у тебя не будет суда, там вверху. Ты на суд не придешь. Если ты будешь судить себя, слушайте внимательно, понимаете, это очень важно. Но если ты думаешь, что здесь ну, как-то пропетлять и суда здесь не будет, тогда тебя... И мы говорим, вот он живет беззаконник. Смотри, там на последней марке Мерседеса ездит, у него трехэтажная вилла и так далее. Он же себя не судит, он же заработал это нечестным путем. Мы должны это понимать. Нет таких людей, если честно, жалко. Ну, сострадание должно быть таким людям. Поверьте, просто сострадание. У него будет суд там наверху, понимаете? Если у тебя не будет здесь суда внизу, то там он будет. Суд такой, Всевышний суд. Понимаете? Вот это мы должны понимать и осознавать. Это те уроки, которые с этой недельной головой мы должны выносить. А знаете, что еще пометил? Вот интересно. Словам Торы, вот на неделю вот такое, нужно относиться всегда как к чему-то новому, только что познанному. Ну вот себе, понимаете, оно всегда новое. Каждый год одно и то же читаешь, но ты просто, это как бриллиант, там столько граней, они все разные. И вот и Бог постоянно учит, учит, открывает, открывает. Или напоминает то, что ты уже забыл. Это тоже круто, потому что духовные вещи, они знаешь, как легко улетучиваются с нашей головы, с нашего сердца. И Надо постоянно напоминать, и Бог постоянно напоминает. Если вы будете читать, есть книга Дворим, такая книга, да? второзаконники, повторяется то, что было. Все Бог повторяет, чтобы не забыли, навязали на руку, чтобы помнили. Суда. Это очень важно. И что мы видим? Он судит. И здесь подходит тесть Машей, он был очень мудрый. Очень. Это просто муж был шикарный. И он говорит, Моисей, ты вот один сидишь, там народ весь день стоит. И я вот сейчас, я люблю очень Израиль, вы все это знаете, я молюсь всегда, чуть ли не со слезами за Израиль, я просто хочу, чтобы они заняли свое место в теле, вместе и что, стали во главе, как первенец, как и должно быть, это так и будет, он уже встает. И вот здесь я с Моисеем тоже, я за Итро, тут я за этого иноплеменника, я с ними согласен. То есть, подожди, смотри, в чем тут проблема? Не в том, что устает народ и устает Моисей, не в этом дело даже. А дело в том, что Моисей, ты должен избрать, смотри, тысячи начальников, сто начальников, пятьдесят и десять. Для чего? Не для того, чтобы ты как бы отдохнул, а для того, чтобы Тора, те глаголы вечной жизни, которые я познал, которые я услышал от тебя, от, ну, даже от Бога, потому что он, Итро, стоял у горы Синай, мы должны это понимать. Он тоже был. И когда Мешкан строился, тоже Тро был. Он тоже присутствовал в этом строительстве и, может, принимал участие. Итро был тогда. Потому что дальше там вы, когда в главы, главах, потом мы будем это все дальше проходить, я просто наперед не хочу забегать. И Итро и говорит, слушай, Моисей, так не пойдет. Израиль, так не пойдет. Надо быстрее, надо делегировать, возьми некоростолюбивых, которые ненавидят от честных, порядочных, и так же самым научи их, чтобы они учили других, чтобы эти глаголы в вечной жизни быстрее распространялись по всему лицу земли. Вот в чем здесь прикол, вот в чем здесь э, сенс. А не в том, что там он стоит целый день, устал, люди... Нет, чтобы слово, эти глаголы быстрее, потому что вокруг народы сидят в темноте и поклоняются негласным идолам и занимаются непонятно чем. Для этого и говорит, слово это надо быстрее распространить по всему лицу земли. Поэтому давай, давай, Израиль. я Израилю всегда говорю, Израиль. И когда я слышу, особенно от ортодоксальных евреев, что вот когда и на читает Тору, слушай, Господи, да тут же для всех давно Тора. Неужели то? Я понимаю, что может какие-то вы больше глубины и знаете, потому что вы евреи знаете и так далее, и так далее. Но то, что мне открыто, слава Богу, я благодарю Бога. Если надо, Он больше мне откроет. Слава Богу. Поэтому я с удовольствием ее читаю. Я просто Утром заварить кофе и не почитать тору, но это равносильно не знаю. Для меня это <свы> равносильно смерти. Как это? Хорошо, не открыть Тору и под кофе не почитать, да запретят небеса. Поэтому вот тут смотри, тут Итро молодец. Он четко сказал, что надо быстрее распространять. То есть он стоит частью Израиля. И что мы дальше видим? И дальше мы видим следующее. Маше Наша вот поднимается на гору Синай, да? И там он, смотри, и Бог к нему обращается. Вообще, это, вот это откровение только в этой, на этой неделе получил. -то. Так молви дому Якова, и скажи сынам Израиля. Класс. Ну, я... Дом Якова это понятно. Это этнические евреи. Это его дети. Этнос. Это евреи, которые видно и по лицу, там и по паспорту, и так далее, и так далее. Но, и скажи сынам Израиля, вот это просто огонь. Смотрите, помните, когда Яков Благословляя своих 12 детей, особенно благословение Йосефа. Помните, что он ему сказал? Дети, Манасе и Ефре, которые родился, я родился в Египте, да, ну, вы понимаете, в Галуте, где-то вот, в Вавилоне, где хотите, в Украине, да. Которые родились в Галуте, то они чьи? Мои. Король. Я, говорит, они мои. То есть я сын Израиля. Вот просто сын Израиля. Я часть этого народа. Бог обращается к Маше и говорит, скажи дому Якова и сынам Израиля, ну и дочерям понятно. Потому что я сказал, они мои, те, которые у тебя в Галуте, я родился там в Галуте. Я так же сам сын Израиля кров. Вот только на одном этом можно останавливать крово и все. И все. Они мои. Понимаете? И я на том шабате говорил. И когда мы читаем Тору, Танах, Бритхадаш, это Вечный Завет и Новый Завет то когда мы, мы можем себя ставить и как бы ставить на место, где там говорит, вы народ избранный, взятый в удел, вы царственно священца, я могу к себе это применить в том случае, я уже говорил, это очень важно, получите это откровение, если в моем сердце, если я себя отождествляю с домом Якова, вот тогда пожалуйста тебя распространяется. Но если тебе ровно, если тебе, извините, грубо говоря, наплевать, что там творится с Израилем, и ты говоришь, я царственное священство, и ты это говоришь простоте душевной, то вот это и есть теория замещения. А ты говоришь, даже может ты искренне это. Но если в твоем сердце нет Израиля, если ты не, не чувствуешь себя частью этого народа избранного, ну, я не знаю. Это очень важно понимать. И когда ты ставишь себя на чье-то место, то ты должен понимать, частью чего ты являешься. Очень важно это понимать, осознавать. И дальше что мы видим? Слушайте, тут столько всего я понаписал на неделю. И Бог потом Поднимается Бог, под... Маше поднимается к Богу, и Бог предупреждает, смотрите, проведи черту вокруг Синая. Чтобы никто не порвался. Смотрите, да, Бог предупреждает. Хотя, смотрите, Бог завез к себе, и в то же самое время Он предупреждает, проведи черту, чтобы никто, ни человек, ни скот не пересекал эту черту. Вот как это понять? Сейчас попробуем вместе разобраться. Это очень интересный момент. Он зовет, но в то же время говорит, если пересекете эту смерть и умрете. То есть камнями того надо побить. О чем это говорит? Очень интересно. И он говорит, когда услышите звук шафара. И вот здесь самое интересное, то есть звук шафара это звук призыва к Богу. И вот он говорит, очиститесь, осветитесь, Поменяйте одежды, обновитесь духом ума. И, когда ты, и только тогда, во-первых, ты услышишь звук Шафара. И только тогда ты можешь пересекать эту черту и остаться живой. Иначе, все побежали, и я побежал, в христианстве ну, в веру так не работает. Ты понимаешь, ты пересекаешь эту черту, просто вот вышел к алтарю. Поверь, у тебя не жизнь, это лучше не пересекай эту черту, не надо. Вот у меня, я помню, когда Бог звал и слышал этот звук шафара, я поменял одежду. То есть я, я понял, что я меняю свой образ жизни, чтобы поменять одежду, это поменять тот образ жизни, который я жил вчера и третьего дня, то, что я делал. Я этого делать уже больше никогда не буду. Я умер для этого. И тогда шафар моем сердце звенит, гремит. И я его слышу, и тогда я только пересекаю эту черту. И вместе с Моисеем мы поднимаемся на гору к ногам Ишуа, да? Вот что такое. Поднимайтесь, не бойтесь. Но только услышь, поменяй одежду, с женами даже там не спите. Моисей добавил, может, от себя, а может и нет. Я не знаю. Но Бог ему такого не дает. Ну, это на всякий случай. Маслом кашу не испортишь. Это нормально с женами. Ну, правильно, очиститесь. И вот тогда ты идешь. То есть это ты должен понимать и знать, кому ты идешь, кому ты вообще поднимаешься, с кем ты хочешь встретиться, лицом к лицу, как встретился Машея кого ты хочешь увидеть вообще. Это серьезные вещи. Смеется. Ну, молодец. Нет, это хорошо, я люблю очень молодежь. Супер. Это наше будущее, это... Ты что, будем знать. Поэтому круто, понимаете? Надо осознавать и понимать, куда мы идем. И когда ты услышал звук шафара, смело можешь подниматься на гору, иди к Богу, иди, Ишуа, и Он примет тебя обязательно. Но если так головом ты бежишь, то ты просто можешь стать таким религиозным фанатиком, понимаете, или еще кем-то. И будешь тогда заниматься обрезанием человеческим будешь рубать народ налево и направо овец и так далее. Понимаете? Ты можешь даже до пастыря дослужиться. Представляете? И надо рубать столько дров, где Ишуа говорит, да, вы пастырят, посвете сами себя. Поэтому очень ответственно, да, когда к алтарю выходишь, это очень ответственный момент твоей жизни. Я уже о том, чтобы батя говорил, это важнее, чем жениться, там, креститься, ну, креститься, детей там же и так далее. Это все побочно, но ну, это все тоже приложится. Вот это должно быть. Должно быть еще соединяющая нить в нашем браке. И тогда ты начинаешь своего супруга любить за его внутренность. Это когда ты это понимаешь, осознаешь и начинаешь, что внешность уже особо значение не особо имеет. Хорошо, мы поняли, да, когда нужно подниматься, чтобы услышать, поменяться внутри все. И тогда мы поднимаемся и мало-помалу начинаем совершать что? Свое спасение. Ну, вот так вот, хватит. И что я увидел? Маше и Итро это есть соединение небесного и земного. Понимаете? То есть небесное должно осветить вот это материальное. И тогда машина, дом, все мне будет приносить удовольствие, когда оно будет освещено Израилем, да? Но Богом. Но Бог через Израиль, понимаете, это задача Израиля. Осветить, принести свет. Тогда все, что я имею, когда оно священо, потому что это все материальное кто создал? Дьявол, что ли? Нет, конечно. Чтобы мы этим пользовались, чтобы мы этим наслаждались, но вначале оно нужно быть освящено, освящено Богом. Каждый твой день, каждый твой час, на работе везде, где то не было. Когда оно священо, тогда все, я радуюсь. У меня есть машина, у меня есть квартира, я, у меня есть стою, у меня есть кофе, я могу сварить славлю Бога, что я проснулся. Вот такие простые вещи. Тора, она очень проста. Она ничего тут сложного вообще в ней нет. Для этого Бог хочет осветить этот материальный мир, чтобы он был в радость. То, что ты видишь, он должно приносить. А так у тебя может все есть, и миллионы долларов, а ты заборы построил, замки понавешал, охрану поставил, и что, ты радуешься? не поверю, что такой человек, без... он радуется жизни. Он живет как в тюрьме, в своей собственной. Никогда он радоваться не будет. Если это все его богатство не освящено Богу. Он может делать вид, вот у меня есть, поверьте, парочку, тройку богатых, достаточно очень людей. И вот я встречаюсь, я на него с высока смотрю, хотя у него Мерседес последней модели. И он говорит, мы когда-то, ну, гуляли, отдыхали, ну да, он там на металле поднялся, я знаю, как он все и так далее, как там подворовывали заводы и так далее. Слушай, я на него так смотрю, он говорит, Олег, я тебе завидую. Но я не могу выпрыгнуть с этого колеса, в котором я нахожусь. Я, я хотел бы вот как ты. Я вижу, что он несчастный, хотя у него в тысячу раз больше денег, чем у меня. Но он несчастный человек. Потому что его богатство оно не священо. здесь Маше и Итру, вот они соединились вместе. И сейчас я вам накидаю последнее место списания, это вы дома проработайте, очень важно. То есть потомки Итро это киней, После смерти Иисуса Навина это судьи. Я тут записал, это у нас Судьи, 1 глава, 16 стих. Вот запишите, Кенеи, кто такие кинеи? Это потомки Итро. Потом 11, 16, числа 10, 29. А там, где говорится о Кенеев, О потомках Итро. Второзаконие 34, 3. Потом 1 Царство 15, 16. И там по Сновским, на полях там еще есть местосписание, списания. Где говорится о Кенееве, где после смерти Иисуса Навина когда вроде захватили землю, но потом он 110 лет прожил в сусдание. И потом Израиль опять стал ну, там, ну, в забор заезжать. И вот в царствах там, когда они воевали, и отвоевали все-таки, и после этого в царство 1.16 вы увидите, почитайте, декинии стали жить в Иерушалайме и присоединились к народу Израиля и стали частью этого народа. Потомки ятро. Вот эти все местосписания, вот там все это есть. Вот когда внимательно читаешь Тору, танах, и ты видишь, что такие, откуда, с чем они, как дальше их не судьба там. И сейчас говорят, они до сих пор есть, эти народности, они даже живут в Израиле. Как же их называть? Надо было за психар до сих пор, как-то их там э, есть, до сих пор они живут. Потомки и они есть до сих пор. И живут с народом Израиля нормально. То есть стали частью этого народа. То, о чем учил ихний протец и Тро. Поэтому мы, дети Израиля, сыны и дочери, я вас с чем я всех и поздравляю. Амен.